сделаем, который называется «Кошкин дом». Динь-дон, динь-дон, загорелся кошкин дом, кошка выскочила, глаза выпучила, бежит курочка с ведром, заливает кошкин дом, динь-дон, динь-дон, да? Хорошо, давай, играем и поем. Я тебе помогаю, нотку рэпи сначала берем, я тебе беру под локоть и под пальчик, чтобы он тебя немножко не проваливался, чтобы хорошо играл, да? Дин-дон, дин-дон. И дальше загорелся кошкин дом. Загорелся кошкин дом. Дальше кошка выскочила. Кошка. А теперь право играй сюда, сверху. Правая взяла, взмахнула рукой и сыграла сверху. Вы. Давай сыграем. Вы. Держи эту нотку. Скачила. Не загибай пальчик только, да? Не загибай. Хорошо. Глаза. И еще раз сверху. Вы. Давай сейчас. Вы. Держи, держи, держи. Вы. Угу. Пусть. Сыграй сам. Пучила. Ты немножко загибаешь пальчик, ставь на подушечку, да? Ставь всегда вот сюда. Не вот так загибаем, а держим вот так, вот здесь на подушечку, да? А теперь бежит курочка с ведром. Значит, би, а потом ми. Где ми? Соседка? Вот ми, да? Жит курочка с ведром. Молодец, опять сверху. С той же нотки начинаем. За. Нажми два раза. Дин-дон. И песня кончилась. Все.